Сушилка достаточно высокая, а, такая прям прочненькая, кажется. Самое главное для меня было, чтобы круглые вот эти сами, на что вешается, да, чтобы не было таких заломов на полотенцах, особенно некрасивых от обычной сушилки. А вот такие есть для носочков и прочего. В общем, я их докупила, потому что носков очень много скапливается. Есть один крючок.